200 апаратів штучної вентиляції легень та 300 тисяч експрес-тестів на коронавірус, які фонд Ріната Ахметова надасть Міністерству охорони здоров'я, вже в дорозі. Продовж карантину, що триватиме в Україні ще місяць, уся ця допомога стане нагальною для державних медичних установ. За особистим рішенням Ріната Ахметова, виділено 300 мільйонів гривень, які буде спрямовано на боротьбу із наслідками коронавірусу. Окрім цього, 200 швидких для України, які надав фонд, допомагають доправляти хворих із підозрою на коронавірус до лікарень. У фонда Рината Ахметова отличные новости. Оборудование, которое закупил фонд в рамках программы помощи Украине в борьбе с коронавирусом, начало поступать в Украину и уже доезжает до больниц. Например, это оборудование уже доехало в Полтавскую, в Ровенскую, в Закарпатскую области. Концентратор кислорода доехал на Волынь. Всего Ринат Ахметов направил на борьбу с коронавирусом 300 миллионов гривен, прежде всего на 300 тысяч экспресс-тестов для тестирования людей по всей стране и 200 аппаратов искусственной вентиляции легких, которые попадут в государственные больницы. Это оборудование ищут по всему миру, потому что за ним охотится правительство 200 стран, его купить вот так просто невозможно, и закупка этого оборудования отдельная сложная задача. Тем не менее мы с ней справились, ИВЛы закуплены и партиями поступают в Украину.